Всем привет! С вами канал Движение Жизнь. Мы сейчас находимся в Тамгауэтас, неподалеку от зоны тренировок МЧС. Съемка, к сожалению, запрещена. Тех объектов туда дальше заходить. И дрон запрещено здесь запускать. Кадры уже удалили. Но, в общем, вдалеке видно, вот есть самолеты, поезда, вертолеты, полазить. Неподалеку просто вот речка за спиной, вообще обалденно. Полазить можно, все посмотреть, но снимать именно нельзя. Так, человек подошел, прям попросил, чтобы при нем все это удалилось. Вместе с Алмаю Mountain Club здесь отдыхаем. Кто-то отдыхает, операторы, можно сказать, а ребята участвуют в соревнованиях между собой, разделились на 7 команд. Сейчас у них был забег на 6-12 километров, также искали петроглифы, кто быстрее найдет. И еще конкурс один будет, если не ошибаюсь, то вы его уже видели, конечно. Это концерт, пение или танцы, что-то типа такого. Я его еще просто не видел. В этой области, оказывается, находиться не просто нельзя, сюда еще разрешение должно быть. Обязательно разрешение. И только после этого вас сюда могут пропустить. Вернулись к тому месту, где занимаются люди скалолазанием, откуда сегодня все начиналось. Вон, видите, поднимается вверх парнишка. Мы тоже как-то пробовали, поднимались, и нам это очень понравилось. Года 2 назад я это видео выкладывал, или 1,5. Можете посмотреть. Для вас специально вот вышла в левом углу вверху подсказочка на это видео, как впервые мы скалолазанием занимались. Вот такой коротенький ролик о насыщенном дне вместе с Алмаю Тамгауэтас получился. Шикарно вообще отдохнули. Ребята все молодцы. Отлично спели, отлично побегали. Тут еще скалолазы шикарно полазили, красивые кадры. Вышли, вы сами это видели. Надеюсь, вам понравилось. Кстати, вот один из организаторов — это Гульмира. Если вам нужны будут туры, да, Гульмира? Обращайтесь. Да, обращайтесь. Вскоре отправляется в Алмаю или не от Алмаю? От Алмаю на Эверест. 60-летие, да, мы идем под базовый лагерь Эвереста. Вообще классно. Это на высоте 5600 с чем-то метров. 5300, по-моему, чем. И на пик какой-то подниметесь. Да, пик называется Калапахтар. Там 5600, около 5600, да. Рассвет. Планируется встречать рассвет. Надеюсь, не будет холодно. И будем устраивать завтрак. Места еще свободны есть? Места, конечно, есть. Присоединяйтесь. А когда отправляетесь? 12-13 мая. Так что у вас есть возможность. Контакты Гульмиры и группы Алмаю оставлю в описании под этим видео. Так что, ребят, вперед! Эверест вас ждет. Всем пока, до встречи в новых видео.